нас опять бушует стихия в Одессе. Сильный ветер поднялся, пылевая буря. И вот сейчас вы видите, как бы идет сильный дождь. И не просто дождь, а с градом. Бьют такие вот, ну, размером, наверное, в сантиметр градинки были. Сейчас уже их не видно. Вот так вот у нас меняется климат. Довольно сильный ветер. Вы видите, как верхушки деревьев качаются. Хоть бы не было такого ущерба, как предыдущий ураган. Два часа назад было небо совершенно чисто, но парило целый день. То есть что-то чувствовалось, что что-то должно быть.